Как думаешь, реанимируется, нет? Реанимируется. Этот мы делали... Это последним делали. Вот он отходил, я спиздел не 27, а 24 тысячи. 24 тысячи. Я записи посмотрел. Чисто из-за того, что, да, провалился пыльник, попала влага. Короче, кольцо было вот здесь, Ага. не зажато. А этот рычажок у нас сколько уже проехал? 75. Имеет место быть лишь такой ремонт шаровых? У меня, когда вот я покупал, Ага. ставили шаровые с магазина, они меньше ходили. Так что вот так вот. Так что, друзья, ну вот, ребята приходят мне и говорят, обратную связь дают, что реально работает, реально катается лучше, чем отдавать деньги маркетологам.